шагнул человек на порог 21 века. Богатенев Бога, богатство души растеряв, и при внешней красе он по духу несчастный калека. Все родное презревший, чужое себе переняв, и резвится душа на просторах греховной свободы, и томится она в тесноте своих смертных грехов. По этапу ведут ее в ад, день за днем, год за годом. Короли преисподней, владыки небожьих рабов, нам свобода дана, но мы рабство свободно избрали. Хоть в крещении святом отреклись от тебя, сатана, сочетались Христу, но потом его тут же предали. Порешив, что свобода — это когда без Христа, и тревожила души не зря неподкупная совесть, и в сердцах этот голос Творца непрестанно звучал. Но мы твердо решили писать грехов своих повесть, и скрижали души, кто как мог и чем мог осквернял. Дали власть над собой своей худшей плотской половине, а душа рвется ввысь, но ее мы влачим по земле. И рыдает она, и скорбит на жестокой чужбине, и по свету тоскует, всегда пребывая во тьме. Дом души опустел, ведь Христос из него удалился. Обретается там только мерзость и мусор и пыль. Коль хозяина нет, там убийца и вор поселился. И стал рушиться дом, раз внутри завелась эта гниль. В этот дом не зайдешь, столько в нем и паскудства, и мрази. Тошнотворная лесть у порога встречает гостей. От вранья не пройти по колено кругом этой грязи. И тот дом, как раскрашенный гроб, полон мертвых костей. Эта свалка пылает огнем, стыд и совесть сжигая. И удушливой похоти смрад наполняет жилье. И пирует душа на обломках небесного рая, позабыв на земле неземное призвание свое. Был бы рай на земле, если б мы его в душах имели. Но от наших грехов плачет небо и стонет земля. Разве совесть сгорела дотла и сердца омертвели? Разве Бог наш Создатель чужой нам, а бесы родня? Всемнародные братья, миритесь скорей с небесами. Всего мира богатства не смогут насытить души. Не гонитесь за жизнью плотской, загнивая сердцами. Не меняйте сокровища духа на эти гроши.
Обратитесь же, братья, всем сердцем молитвенно к Богу. Там под грудой золы тлеют искры святого огня. Храм души созидая, вы к храму найдите дорогу. И несите свой крест, лишь себя в своих бедах виня.